Всем привет! С вами я опять, Лера Карамелька. Всем привет! Я сейчас дома нахожусь в спальне. И у меня вчера был выпускной. Вчера было 12 мая, четверг, 2016 год. И у меня был диплом, грамота, моя фотография. Мне подарили пластилин и карандаш. И еще, как вы думаете, что это? Правильно, часы для школы. Я хочу с вами их распаковать. Вы не против? Если нет, тогда распакуем. Так, мы будем распаковывать где-то вот тут. И, тут она не распаковывается. Да, тут у нас не сможем. Да, будем вот тут распаковывать. Сейчас, секунду. Я пойду за ножницами, скажу. Окей? Сбегу я с ножницами. Вот мои ножницы. Помните, с ножницами надо что делать? Правильно, аккуратно. Попросите лучше взрослых, потому что мне уже 7 лет, и я могу сама. Так, как я говорила, вот тут, мы просто сейчас я проткну, и все вам обязательно покажу. Хопля и хопля. И убираем вот пленку. Пленку я сейчас в спальне нахожусь. Сейчас. У меня кошка. Не обращайте внимания. И вот я распаковала. Вот они вот такие вот, очень здоровские. Они, наверное, сюда текут. Непонятно как. Сейчас я найду путь, как их открыть. Вот. Вот там открывается. Смотрите, хотите фокус. Хопля. Ой, там же вот еще вот это. Нам понадобится нож. Кое-что отрезать. Вот тут вот. Вот я отрежу вот так вот. Ой, они тяжело режутся. Опа. Вот так отрезала кусочек. И будут... Упс. Ну, я вот сама вот эта ерунда. И инструкция. Это их купили в Икеа. Тут видите Икеа. Вот, я в Нижнем Новгороде. Короче, порвалась моя инструкция наша. Ой, ну ладно, сейчас проверим. Опля. Ой. Да, тут русского нету. Ладно. Инструкция нам не понадобится. Мусорный вон туда. И у нас вот такие вот часы красивые. Ой, она двигается. Вот как бы вот так вот они у нас. Черненькие, черного цвета, кстати, кажется, кария. Короче, они самые красивые. Хоп. И будут. Ничего не работает. Надо время где-то, если честно, я не помню время. Ну ладно, давайте как-нибудь поставим. Ну ладно, всем пока, это было, подписывайтесь на мой канал, будьте счастливы, кто в садик ходит, напишите мне в комментариях, я буду это очень ждать, расскажите мне, кто в садик ходит, у кого был выпускной, кому сколько лет, кто где живет, ладно, и кто в каком классе учится, так что всем пока. Кстати, помните, у меня был обзор про торт. Да,
И вот еще один обзорчик. Ладно, всем пока. Пока.